Здравствуйте, друзья! Меня зовут Александр. Сегодня мы приехали в Ленинградскую область, где топим камин Лисео. 2-3 недели назад нам написали люди, что вы нам устанавливали камин. Надо было показать, как его правильно растапливать, правильно им пользоваться, какие есть тонкости, нюансы, особенности. Мы работаем со строительными компаниями, которые делают дома уже под ключ и сдают уже готовые дома в эксплуатацию. И был готовый камин, который разделяет именно комнату отдыха от непосредственно всего дома. Это топка на 4 стекла Лисео, это совместное производство Чехии и Германии. Сама топка при желании может легко отопить дом, она достаточно мощная, но все-таки здесь используется как декоративный элемент интерьера. Иногда здесь зажигается вечерами, чтобы можно было любоваться огнем. Здесь находятся теплые полы, поэтому в доме всегда тепло. Ну, все-таки для именно уюта, для эстетической составляющей здесь горит огонь. Здесь сделан термопакет из негорючих материалов, облицован клинкерным кирпичом. Сама полка, нижняя и верхняя, сделана из керамогранита. Достаточно простое, но при этом очень лаконичное, интересное решение, которое хотелось бы вам показать. Благодарю за просмотр.